Здравствуйте, уважаемые взрослые и дети! Светлый и радостный праздник Пасха. Это один из самых ярких, веселых и интересных религиозных праздников для детей и взрослых. Родственники и друзья, дети дарят друг другу подарки. Маленькие, красивые, украшенные пасочки, крашеные отварные и декоративные яйца, а также пасхальные сувениры. Пряники в виде птичек, зайчиков, цыплят. Именно Пасха считается большим семейным праздником, к которому нужно готовиться каждому члену семьи. Сегодня я вам расскажу, как взрослые и дети могут вместе сделать пасхальные пряники. Они могут стать еще одним лакомством, которым можно побаловать своих родных и близких. Дети также будут в восторге, и ведь им можно доверить раскатать тесто, вырезать с помощью специальных форм и для выпечки фигур зверей, цветов и просто круг. А еще пряники можно красиво украсить глазурью. Это уже на усмотрение ваше. Детям будет очень интересно это сделать. Чтобы приготовить пряники к Пасхе своими руками, очень важно выбрать правильный рецепт. В основном в состав почти всех рецептов входит мед, потому что именно благодаря ему тесто становится очень податливым и ароматным. Мы берем для теста пряников нам нужна будет мука, мягкое сливочное масло, мед, яйцо. Можно добавить имбирь, корицу. Если мы будем готовить глазурь сами, нам понадобится сахарная пудра, 2 столовые ложки лимона, или можно купить готовую уже. Я вот сделаю одну белую, а другая желтая у меня будет. После того, как мы взбили масло и мед, мы добавляем яйцо, имбирь, корицу и опять все взбиваем. Теперь мы добавляем сюда муку. Я уже отмерила. Ее обязательно надо просеивать. Так, мы замесили тесто. И потом мы его перекладываем в пакет. Немножечко его присыпали мукой. Отправим в холодильник на час. Итак, прошло время. Тесто наше остыло. Достаем из холодильника. Мы его сейчас раскатаем. Толщина должна быть не больше сантиметра, но и не меньше. Пряники должны быть толстенькие и вкусные будут. Примерно так. Для того, чтобы сделать пряники, я вырезала вот такие выкройки. Можно взять А4 лист, сложить пополам и вырезать. Можно яичко вырезать и вот такого зайчика. Прикладываем зайчика. Вырезаю ножом. И укладываю на противень. Запах имбиря очень слышен даже сейчас. Какие будут вкусные зайчики. Чтобы потом можно было их поставить на палочки пряники, мы в заготовке всовываем спичечки. Специально, чтобы получились дырочки. Итак, наши прянички готовы. Ставим в разогретую духовку 175 градусов на 7-9 минут. Ждем. Итак, пока у нас пряники готовятся, мы сделаем глазурь. Взбили 2 белка, сахарную пудру 200 грамм и добавили 2 столовые ложки лимонки. Вот что у нас получилось. Можно купить в магазине. Уже продается готовые, разного цвета. Вот тоже. Видите? Для чего я выливаю в пакет? Потом я отрежу кусочек и буду заливать наши пряники. Вот я сделала 2 пакетика. Итак, сейчас достаем наши пряники. Они уже немного остыли. Вот они какие большие. А пахнут замечательно. Убираем наши палочки. Если захотим, мы потом большие палочки вставим. И можно на палочке подарить как сувенир своим родным. Теперь как можно украшать? Возьмем 2 пряничка. Ну, у меня основной фон будет белый. Итак, я отрежу кусочек ножом. Слился, а красиво покрывал.
Ну, может даже стекать будет тут даже интереснее, чтобы бока были красиво залиты. Настоящий пряник получился прям. Так, этот самый по мне. Наверное, они все-таки еще горячеваты, поэтому наша помадка сильно течет. Так, тут кончик сейчас тоже сделаю. Надо, чтобы оно подсохло. Время даем подсохнуть. Итак, у нас белая глазурь подсохла. Теперь мы продолжаем желтой глазурью украшать зайчика и яйцо. Делаю ему желтые ушки, хвостик, лапки. Можно сделать красивый бантик на шее. Яйцо можно украсить красивой волной. Ну, тут уже дети сами разберутся, как им украшать. У меня так. И можно потом сверху посыпать зайчику глазик сделать. Украсить сердечками бантик. Кто на что гораст. Кто что как умеет. Детям это самое будет интересное украшение пряников. Ну вот, мы сделали с вами пряники. Они подсохнут, и вы можете сделать сладкий сюрприз своим родственникам. Желаю вам успехов! Вы их можете потом на шпажки насадить, украсить, поместить в пакет в индивидуальный и завязать бантиком. Будет очень красивый сувенир на Пасху.